Ладно, предлагаю. Эники-беники. Серьезно? Эники-беники. Эники-беники ели вареники, по носам насрали, тебя за таблеткой отправили. Да там не так. Эники-беники ели вареники, дружно блевали и скорую вызывали. Приехал врач, дал тебе в руки мяч. Там был кот, чихнул на вареники. Да нихуя. Кот чихнул на вареники. Кот заболел, вот и блевали. Коты ж не болеют. А варениками можно блевать. Ясно тебе? А может, это вареники блевали? Да как такое возможно? Они же не живые. Да нет, кто-то съел просроченные вареники, а таблетку купить забыл. Логичный вариант. Играем или как? Да. Так. Почему варианту?